Видання бізнес інсайдер пише, що м, таким чином ми готуємо грунт до прибуття f 16 і їх застосування, тобто знищуючи систему та повітряної оборони, і ось знищуючи все російське, що є на кримському півострові. Можливо, дійсно в очікуванні f 16 чи і b 16 ми можемо завдавати, і це буде нести виключно користь і будуть гарні позитивні результати. Без F-16 мы можем уже нанести удар как минимум несколькими средствами поражения. Наша ракета С-200, нашим «Нептуном», «Атакамсами» 300-километровыми, три модификации, ракетами «Скалп», «Стормшеду», подойдя чуть ближе, мы уже работали с «Скалпами» по Керчи. То есть, по большому счету уже есть чем. Может быть, может быть. Действительно, дожидаются F-16. Дело в том, что F-16 намного... А если зайдет F-16 еще с джазмом, то есть ракета, крылатая ракета джазм, это уровень примерно того же Тауруса, то F-16 вместе с, так, в комплексном, так сказать, в комплексе с ударами по Кельскому мосту разными ракетами нанесет уже такое стопроцентное поражение. Может быть, да, действительно ждем F-16, уже давно опять же ждем, а выполнение боевых задач это под основную задачу завоевания превосходства в воздухе по уничтожению ПВО в Крыму, это тоже под F-16. То есть этот самолет должен зайти, в принципе, уже на зачищенную от ПВО поверхность. А пишуть видання знову ж таки я посилаюсь на бізнес інсайдер. Що втрата путіним нашого кримського півострова і, зокрема, Керченського мосту, було б не лише поразкою, а глибоким приниженням. І далі, користуючись цією інформацією, приведу до нашої уваги наступну тезу, що Путін може наказати застосувати ядерну зброю, бо втрата деяких територій. Торій, ось таке приниження може для нього стати катастрофою, якщо армія дослівно зіткнеться з катастрофічною поразкою. Про це завив в інтерв'ю The Times голова ради національної безпеки і оборони Олександр Латвиненко. Він каже, що така поразка може спровокувати розвал російської лінії фронту, дезертирство з армії та протести в самій Москві. І сказав, що він сумнівається, що диктатор застосує стратегічну. Ядерну зброю, бо це спровокує третю світову війну. Він сказав, що Путін хоче жити, тому стратегічно не застосує. То виходячи з цих слів, тактичне застосування ядерної зброї цілком можливо, і це не буде мати ефекту як початку третьої світової війни. Непонятно, зачем Литвиненко нагоняет страх. Дело в том, что Путину все равно, если он примет решение применять ядерное оружие, то ему все равно, какое из них оно будет применено. Причем как раз стратегическое намного удобнее и эффективнее, чем тактическое. Здесь вопрос в самом принятии и использовании ядерного оружия – это уже переход основных так называемых красных линий, которые провели, в том числе и мировые державы ядерного блока. Дело в том, что любое применение ядерного оружия сделает из этих держав рядовых членов, допустим, вообще стран с ядерным оружием. В течение нескольких лет 30-40 стран, 3 четыре десятка стран смогут себе позволить произвести ядерное оружие. Они сейчас это смогут. Ну, и ну, Япония, Южная Корея, ну, это, это около 3-4 десятков стран, которые тут же обзаведутся ядерным оружием и тогда основной, основной, десяток стран, грубо там чуть до десятка стран, потеряет этот статус. А потерять статус не Китай, не Индия, не Пакистан, не даже Северная Корея, еще у нас Соединенные Штаты, Франция, Великобритания, Израиль, ну точно не захотят. Это ядерные страны, включая Россию. То есть вот это десятка практически стран. Иран там под вопросом, которая не позволит Путину, то есть они до того, как он примет любой примет решение на применение любого вида вооружений, его просто уничтожат.